Мер міста Юрій Хотлубей у нас на прямому телефонному дзвінку перед своїм виступом. Юрій, вітаю вас! Добрий день, Юрію. Вітаю вас з днем міста. Бажаю, Спасибо. щоб все було мирно і закінчилося не війною, а перемогою України. Хочу запитати вас, як проходить день Маріуполя? Ну от я только що під'їхав к основному месту, это возле театра, наша площа центральна. где мы сейчас будем принимать парад военной техники. Значит, будут двигаться по кольцу вокруг театра наши военные. После этого будет парад вышлоганок. Ну и затем мы будем торжественно поздравлять мариупольцев, которые собрались на театральной площади, на пешеходной зоне. Начнется наше поздравление с чествования наших военных. 25 воинов которых штаб АТО предложил наградить, будут награждены почетными грамотами, благодарностями. Мы также нашли возможность выделить им небольшие премии. После этого мы награждаем пять бригад скорой помощи, которые вывозили раненых с севера нашей области из боев. Мы наградим также экскаваторщиков, которые совершили трудовой подвиг при строительстве траншей и блиндажей. Вот. Ну и патрулей, которые ребята наши, как дружинники, ходят вместе с милицией, обеспечивают правопорядок в нашем городе. После этого мы подойдем к национальным общинам. Они расположены в задней части, возле фонтана в театральном сквере. Они возьмутся за руки и будут танцевать в хороводе за единую Украину. И настрой патриотический в городе очень высокий. Очень много украшений, флагов поздравительных счетов от наших предприятий. Вот мы сегодня также вместе с нашими волонтерами вот будем участвовать в крестном ходу в 18.00 от театра до площади на пересечении строителей и центральной улицы нашего города. Много будет на площадках во всех четырех районах концертов, много будет песен такого вот патриотического содержания. Начинается наше мероприятие с гимна Украины. Юрій, скажіть, будь ласка, щодо настрою в місті загалом, ми говорили з журналісткою з вашого міста. Вона розказує про те, що дуже патріотично налаштоване місто, і ви це підтверджуєте. А яка ситуація з тими людьми, які не підтримують Україну? А підтримують? Ви, ви, ви знаєте, вот е, наші люди, када увиділи твориться на Сіверяхсажаленю в Донецьке, в Горловке, Макіївки. Они э, поняли, э, вот э, ну, будем говорить, э, как, как, какую трагедию нес, нес, несет эта война. И что так называемая ДНР ⁇ это огромная беда для, для всех городов. Понимание это есть, четкое. И оно, я хочу сказать, еще проявилось 25 мая. Мариуполь ⁇ это единственный город в Донецкой области, где прошли полноценные выборы президента Украины, несмотря на угрозы боевиков, несмотря на то давление, которое было. Вот с этого момента как бы произошел перелом и в понимании наших людей. И мы стараемся постоянно вот поддерживать такой настрой. Очень большую роль играют наши волонтеры. Вот и этот патриотический настрой, как говорится, передается всем жителям нашего города. Юрий, а че, представники в международных международной прессы, людей из других стран? Да, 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 много, много тут разных репортеров. Я как-то насчитал более 15 вот этих телекамер, которые передают, в том числе и напрямую, репортажи в разные страны мира. Они вместе с представителями ОТБСЕ расположены в наших гостиницах здесь, в центре города ну и так активно интересуются, передают все, что происходит в нашем городе. А скажите, пожалуйста, что есть российские журналисты среди них? Нет, вы знаете, я не видел. Давно их не видел уже в нашем городе. Ну где-то где-то месяца два уже, пожалуй, прошло, когда были последние здесь. Юрий, вот, а сейчас? Чи... Сейчас нет. И практически вот у нас по центральным каналам идут передачи только вот по нашим основным каналам. Вот, ну, будем говорить, это тоже фактор, который очень серьезно влияет на, э, на общественное мнение, на настроение людей. В положительном плане. Юрий, а чи существуют певні сепаратистські микрорухи, возможно? какие-то мини зустрічі мини -митинги? Э, нет, нет. Вы, знаете, где-то где проявляются отдельные дела, но тут надо отдать должное службе безопасности Украины. И наши батальоны здесь работают четко. Вот тут проведена большая работа, и в данной ситуации у нас, ну, может, может быть, где-то кто-то там вынашивает планы, надпись какую-то там сделает, но оно не носит совершенно никакого такого характера, ну, тем более, что мы контролируем в целом процесс через патрулирование, через постоянное внимание вот к охране общественного порядка в нашем городе.